Я раньше всегда слышал вокзальные объявления для провожающих и встречающих, но сам никогда никого не провожал и не встречал. И даже цветы я сегодня купил впервые. Просто очень захотелось порадовать ее, а то не видимся, не слышимся, звоним друг другу дважды в год на Рождество и на день рождения. И вот же, судьбоносная случайность. Нирка. Снежка, с приездом! Спасибо! Не знал, какой ты будешь теперь, поэтому здесь алые розы, белые хризантемы, весельковый лимон и сиреневый оттенок цветов, название которых я уже и не упомню. Боже, Снежка, я бы в жизни такую не узнал, если б только не этот снежный нежный голос и не бездонные ее глаза. Чай, наверное. Вот только черничный или ромашковый? А ты? Я вот думаю, фисташковый латте или венский меланж. Возьми и то, и то. Так это... А, ну да. Здравствуйте, что желаете? Желаем вам много-много счастья. А заказать хотели бы фисташковый латте, венский меланж, а еще по чашке черничного и ромашкового чая. Хороший кофе. Чай хороший. Дай попробовать. Так, дай попробуй твой. А я другой чай. Ну я попробую еще и другой кофе. Снежка, где же ты попадала все эти годы? Бегала по свету, пробовала жить. Помнишь, я хотела работать в библиотеке? Так вот, работала. А еще на автомойке, в тураге, в доме моды и даже в театре. Все роли играл Станислав. Пожалуй. Вот это да. Так а что, жизнь меняется, и я вместе с ней. Сейчас вот свободный дизайнер, рисую обложки для книг, а еще учу итальянский язык. Ты знаешь итальянский? Знаешь, я же на мебельной фабрике работаю, я сейчас столы собираю, закручиваю шурупы двумя руками, я сразу душа. Просто в школе всех под одну гребенку переучивали, но теперь на работе это полезный навык. Но раньше я там в блокировочном цеху за процессом следил. А что делать, пока так целый день сидишь? Я аудиокниги слушаю. Что ты запомнилась? Слушай, видишь ты девушку? Просто она уже не в первый раз проходит и роняет бумажные стаканчики. Бывает, может, просто не ее день. Может быть, наоборот, ее. Может быть, у нее сегодня свидание с человеком, в которого она давно влюблена. Сколько у тебя воплощений? Не знаю. Может быть, 8. Разве они тебя не изматывают? Иногда я хочу освободиться от них, но сделать этого не могу. Скучаю, изменюсь. И вновь на сцене своего театра. Восемь воплощений, а у меня одна жизнь с работой, домом и старенькой черной Волгой, антрацитовой боржой. Как же удивительно, мы такие разные, меняющиеся постоянно, как параметры в функциях, неподвластные наблюдению, как электроны в суперпозиции, и верно непредсказуемые, как весенние актеры. Нам хорошо вместе, но время уходит, и нам время уходить. Тебя уже где-то ждут. А тебя? И меня. Смешно это. Что же? Что каждый раз, как мы встречаемся, нас кто-то где-то ждет. Что в школьные годы, что в университетские, что сейчас. Ну, может быть, это и к лучшему. Возможно. Но скажи, ты со мной сейчас? А как же? Тогда, раз нас ждут, пускай подождут еще немного, а я покажу тебе мгновение красоты. О, Синеджана, senza età sei l'anima strana della libertà. Oh, lupo nero,
За то, что мы совершили. А ты? Я не знаю. Просто не хочется, чтобы все это было зазря. А иначе к чему все эти эмоции, чувства, мысли? А теперь твоя очередь. Моя очередь что? Спросить то, о чем так бы не спросила. А я отвечу на любой вопрос. И о чем же мне спросить? О чем хочешь. Ладно. Скажи, Мирка, какие у тебя планы на жизнь? Искать того, кто смотрит на нее так же, как и ты. Зачем? Я знаю теперь, что никому так не верил, как тебе. А значит, никого так не любил и ни с кем так не дружил. Никогда. Мог бы я отдать свое сердце лишь тебе на всю жизнь и не раздумывать. В мимолетном взгляде улавливалась смородина. В сердце — фиалки и жасмин, а в душе — и сандал. Видишь те созвездия? Да. Ков большой медведец, две галочки Кассиопеи. Они не построены по правилам третей, акценты в них разбросаны. Но разве они не красивы? Созвездия ранней бархатной ночи, склонившись над нашей августовской крышей. Любуются они мирозданием и живут себе, как живут, а не как надо жить. И мы теперь те созвездия, и эта ночь для нас. Я
созвездий в небе для любви. Как же мы с тобою спрятаться могли? Вроде бы играя, правду говорим, потерясь друг друга, страх в душе храним. Капли сожаленья молоды в глазах, только отражения живы в зеркалах. Минуло однажды 20 с чем-то лет, но на все, конечно, не найти ответ. Где-то засыпаешь, где-то я не сплю. Знаю, что ты знаешь, знаешь, что люблю. И навеки рядом так всю жизнь идем, полным веры взглядом, молча